Друзья, ну вот кто сказал, что ток не едет? Вот смотрите, поверхность бугристая, значительная. Завалился в нескольких местах. Ну вот смотрите, прыгаю. О! Вот, смотрите, меня его снега сколько. О, выше, чем по пояс. Понятное дело, что вот он длинный, у него есть свойство немножко заваливаться. Завалился вот на буграх. А так без проблем, сами видели, как проехал. Также сейчас я могу без проблем отсюда тронуться и выехать на дорогу. То есть как бы он не просядет, я в нем уверен. Давайте сейчас это проверим. Фу, да как сейчас выбраться меня из этого сугроба-то? О, блин. Друзья, всем привет! Сейчас было не такое небольшое вступление. Я ни с кем не здоровался, просто показал немножко способности Тафалара в глубоком снегу. Прокатились по холмам. А целью моего визита было проверить те озера, на которые мы тогда ходили с Арчи, где я его очень потерял. Там было видео у меня на канале. Вот. Но была буранка, я по ней ехал, честно сказать, думал, что она ведет именно к этим озерам. Но там большие завалы в лесу, прям очень большие, то есть много отвороток в лес, там делянки и все прочее, и очень сложно сориентироваться, потому что я навигатора с собой не взял, вот, не представлял, что будет настолько все плохо, вот, ехал по буранке, и, как ни странно, меня начало настораживать то, что буранка длилась очень долго, я где-то ехал, может, километров 10, а то 15, даже больше, наверное, и самое интересное, что я выехал на главную дорогу, блин, которая ведет там в другой город, в общем, если так коротко сказать. Вот, сейчас я нахожусь не так далеко от нее, отъехал, нахожусь на поле, на большом красивом поле, встретил двух рябчиков, но в то время камера у меня не снимала. Вот, хочу сказать, что время уже поздно, солнышко уже практически село, время 15:42, скоро будет темно, выехал сегодня поздно. Вот. В планах есть еще остановиться где-нибудь попить чайку, хотел развести костер, немножко консерв разогреть, тоже перекусить, но об этом уже не могу ничего сказать. Потому что время уже много, возможно, придется даже уже возвращаться обратно по темноте. По поводу маневренности буксировщика, кстати, те, кто говорят, что якобы он не маневренный, ничего подобного. У меня камеры на голове не было, но сейчас, если поеду, если будет не так темно, я постараюсь снять камеру и показать, где я проезжал, через какие дебри. И спокойно он зашел во все эти маневры. Да, был момент, когда вот этими дугами я там в глобле немножко задел там болтами на самом буксе, но это не критично. А так в целом, я доволен. Ладно, поехали.
Вот, друзья, какая глубина здесь снега. Еще говорят, что не едет, не едет. Снега. Фух. Блин, пошел камеру забирать, называется. Фух, всю буранку испортил. Друзья, вот мы подъехали к месту, где все завалено лесом. Сейчас будем проезжать по лесу. Сейчас вы увидите его маневры. Вот смотрите, что впереди. Вот там все завалено. Вот она идет буранка. Она сделана через лес. Сейчас буду показывать, как мы с этим справимся. Одеваю камеру на голову. Только сани влезаем. Вот, обратите внимание. Вот на это, смотрите. Так, друзья, небольшой перекус, как и хотел. Специально торопился, чтобы успеть до темноты. Вот такую сейчас индеечку разогреем. Блин, оторвал эту. Потом сейчас с собой заберу. Ставим на огонек. Вот, индейка. Вот, нам нужно ее подогреть. А пока индейка греется, нальем чайку. Так. О, с лимончиком. Какой запах. Не, выбираться на улицу, на природу, это классно на самом деле. Без этого вообще никак. Так. Теперь нужно немножко ее подправить, чтобы она у нас не упала. Так. Вот так вот более поставить. Сейчас ложечку возьмем. О, какая она. Он уже нагревается потихоньку. Отлично. Ну ладно, к озерам и так и не попал, но ничего страшного. И так отлично провел время вместе с вами, со зрителями. Фу, снега, конечно, в этом году очень много. От этого, конечно, свой кайф. Фу. Очень много времени потерял, конечно, с этой поломкой. Не сделал те планы, которые хотел. Хотел сделать такой тур, небольшую экспедицию на несколько суток. Дней на 5 хотел ехать в лес. Посмотрел по карте, пообщался с опытными мужиками, которые бывали в той степи. В принципе, могло бы у меня все получиться, но, увы, не всегда получается так, как мы хотим. Так. Вот. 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 Еще чуть-чуть, и можно будет приступать к трапезе. Ну, собственно, вот говоря, готово наше лесное блюдо. Вот она, такая получилась индеечка, даже с елочкой. Вскипела, бульончик. Можно приступать к еде и ехать ближе к дому. Костер у нас еще немножко горит. Мы его потом снежком припорошим. Банку все с собой. Хорошо сделать. Хлеба не хватает. Торопился сильно. Думал, что не успею. Поздно выехал. Ничего не успел сделать. Показал, как выезжает из топкого снега, когда застрял на дереве. Показал, как по холмам ездит. Тоже хорошие моменты. Сейчас поедем. Если что-нибудь будет, может, еще покажу. Но уже хорошо так, уже сумерки, уже солнце село. Практически.
Ладненько, буду кушать. Всем приятного аппетита, кто уже кушает. Собственно, вот уже подошел у нас сегодняшний заезд к концу. Время уже темно, только приехали. Я вот сейчас заехал в гараж, переодел куртку. Вот. Сейчас буду заниматься уже своими делами. Сегодняшний день мне особенно понравился, что я сегодня немножко испытал буксировщик в таких моментах, в которых еще его не испытывал. Так как, например, проехать по лесу, показать его маневренность. Немножко погонял по холмам. Попрыгал в снег, вы видели глубину. Ну и нечего рассказывать, потому что видели все сами. Повторяться уже не хочу. Скажу только одно. Спасибо за просмотр. Всем всего доброго. Всем хочу пожелать удачи. До скорых встреч.